Четыре строчки из ларца. По волнам мудрости. Ошибка наша не порок, а жизни маленький урок. Но коль ее ты повторил, то снова что-то упустил. Проходит время на земле большой, но что мы ищем, словно нищие с клюкой? Одна наука мучит век от века, как средь людей остаться человеком. Как распознать нам бытие свое и различить добро и зло, чтоб на добро ответить лишь добром и мудрым оказаться перед злом. В этом мире земном очень мало любви. Где ее отыскать? Нам, Творец, укажи. В полумраке ночном не хватает огня. Тот огонь видно где-то в глубинах тебя. Мы жизни путь проходим для того, чтобы бутон сознания появился. Космической любовью он омылся, и лотос чудный распустился из него. Жизнь каждому из нас дарует роль, но от тебя зависит пробуждение. Оно случится в каждое мгновение, когда поймешь, что это только роль. Жизнь подобна свече, что зажглась на пути. Тот огонь, плавя воск, должен в небо уйти. Но от этой свечи зажигались другие, открывая потоки все новой любви. Повторяется все на планете Земля. В этом, видимо, смысл самого бытия. День сменяется ночью, год годом, век веком, как родившись, остаться в пути человеком. В чем смысл жизни? Только лишь в удаче, что благо и подарки раздает, а может, в жертвенной отдаче, которая другим любовь несет. Встречи и разлуки суждены в судьбе, от них не уклониться ни тебе, ни мне, так давайте ж с честью ношу ту нести и мудрость земную в пути обрести. Любовь, как воздух, нам нужна, она есть обновление, весна. Нет ничего сильнее ее на свете. Любовь – основа жизни на планете. Любовь нас всех соединяет, она творит, она рождает, в ней обретаем мы себя и чувствуем дыхание бытия.
У жизни есть чудесные мгновения, когда ты в одиночестве творишь, тебя несут порывы вдохновения, ты как ребенок с небом говоришь. Мы живем, чтоб вкусить суть великой любви. Мы пришли в этот мир, чтобы снова уйти, но в движении своем, постигая себя, обрести свет великий, что несут небеса. Хороший человек несет покой, с ним ощущаешь рай ты неземной. Плохой же человек тревогу, страх, что вырастает прямо на глазах. Мы есть путники в долгом скитании земном, ни конца, ни начала никак не найдем. Кто нас водит по кругу, неясно, но ответ на него мы в финале найдем. Засыпаем, и вновь нас уносит туда, где в неясном сознании проживаем года. Но не сон ли опять нам дает обновление, что бы делали мы в суете и без сна? Познай себя и обрети покой, найди гармонию меж небом и землей. Один ведь путь, дорог на свете много, и лишь тогда поймешь, кто ты такой. В одну и ту же реку дважды не войти. Как не сыграть земную роль нам дважды? Все изменяется, течет, чтоб на пути в какой-то миг мудрей ты стал однажды. Чтоб целое в себе познать, нам надо научиться всех прощать. Неважно, кто твой друг или твой враг, мудрее надо быть в поступках и делах. Добро творить нам надо для того, что Созидателям оно дано. В добре гармония цветка вселенной, в нем мудрость и развитие всего. Мы отдаем, чтоб снова получить, и только так дано нам жизнь прожить. И если будем только брать и брать, то не успеем все долги отдать. Лишь труд, который созидает, нас окрыляет, возвышает, в труде обычного раба по капле убиваем мы себя.
людская дружба, точно ваза хрусталя, на солнце искрами волшебными сверкает. Но коль по вазе трещина пошла, то вазу просто разбивают. Ты пришел в этот мир, чтоб садовником стать, а все хочешь из сада больше яблок украсть. Но за это тебя сверху просто накажут, ведь не ты сад сажал, не тебе их срывать. В порывах жизни, пламенных страстей, три рода можем мы узнать людей. Одни умеют говорить, другие делать, и очень мало, кто умеет говорить и делать. Душа – это птица, сквозь лето летящая, душа – осмысление и сон настоящего. Душа – это луч, что к духу стремится. Душа – это жизнь, что должна повториться. Блаженны те, кто в правду верят, святые те, кто совести не лгут, счастливы те, кто жизнь любовью мерят, при этом только, только отдают. Любовь в нас разность устраняет, а ненависть ее лишь создает. Любовь нас просто окрыляет, а ненависть лишь злобу придает. Какой бы ты ни выбрал путь, в нем вряд ли всей вселенной суть, но путь имеет цель и срок, и важный для души урок. Без веры жить на свете невозможно, она и стержень, и основа бытия. Жить атеистом очень, очень сложно, когда эгоцентризм – религия твоя. Добро и зло – два берега реки, сознание – вода, что в океан стремится, где существует лишь поток любви, в нем все, но не найти его границы. Мы духи, бестелесные вселенной, и в нас горит огонь нетленный. Но, погружаясь в формы мироздания, теряем мы свое сознание. Мы засыпаем
чтобы вновь проснуться, из тьмы обратно лучиком вернуться и в опыте вселенского искания открыть вновь мудрость мироздания. Есть заповедь мира, которую чти. Она суть всего и великий венец. Все то, что вы видите, просто любите. Ее завещал нам великий Творец. Одну лишь истину все время познаю. Восходит солнце и заходит. Все кружится в небесном небосводе, а я, меняясь, это все смотрю. Мы мудрость постигаем лишь тогда, когда приходит после радости беда. Пока нам хорошо, она нам не нужна, но для души она всегда важна. Все, что в мире многомерно, оно еще и эфемерно, и, отражая только свет, живет в мгновениях своих лет. Вопросов много, но ответ один. Исходит он из сути мироздания. Будь с миром ты всегда един и расширяй свое сознание. Есть умение очень редкое, и оно, конечно, не брать. У мудрецов изречение меткое, что имеешь, надо отдать. Кто самый бедный человек в судьбе? Кто любит только деньги на земле? Он думает, что он миллионер. На самом деле лишь коллекционер. Что б ни случилось в мире этом, тебе одно лишь надо знать. Прошло ведь то, пройдет и это. Так для чего, скажи, страдать? Без веры, поверьте, нельзя жить, прожить. Надежда питает нас, силы дает. Не можем мы так же и не любить. Любовь – это свет. Он нас к цели ведет. Мы рожденные дети погасшей звезды, во вселенной взорвавшись когда-то. В нас огонь ее жаркий, горящий в ночи, свет души ослепительно яркий.
мы рожденные дети вселенской звезды, а в мечтах наших солнечный ветер, мы пылаем, как звезды, горят, что в ночи, только так можем жить мы на свете. Я могу заблуждаться, ведь я человек, но не лгать, лицемерить отпущенный век. Я могу быть невеждой в познании мира, но не хитростью жить, так как я человек. Чтобы достичь мгновение блаженства, забыть нам надо, что такое совершенство, и, ощутив у жизни всю витальность, здесь и сейчас вдруг пережить тотальность. Мир людей – это царство разбитых зеркал, где доверия нет, и исчез идеал, где одно лицемерие и рабство вещей, ну а мудрость удел лишь немногих людей. В отражении зеркал изменение жизни, что течет, как река, в приоткрытую дверь. Наслаждайся потоком, не держись за что было, в каждом миге живя, только здесь и теперь. Пройди свой путь, дарованы судьбою, ты обрети в душе своей покой, чтоб струны зазвучали снова в гармонии меж небом и землей. Все связано со всем незримой нитью. Все есть одно – дыхание бытия, а океан живой – ничто иное, как капельки воды, где ты и я. Мы семена бросаем, чтоб взошли, когда, быть может, нас уже не будет, а из семян тех вырастут цветы, и красоту вкусив, мир лучше будет.